Еще немножко обрезать такое? Да. Ну как тебе пиццу? Смотри, тут честный человек. Не-не-не. Хоть как придется мне 2 раза руководят движением поездов дежурной подстанции Панишин Сергей, Симченко Анна. Начальники поезда Костникова Лиза, Жукова Надя. Уважаемые пассажиры, будьте осторожны. С первого пути отправляется поезд Сибирячок. Будьте внимательны и осторожны. Счастливого вам дня. Потом смотрел, старший получит, смотри, что нам нужно попробовать всем, чтобы каждый попробовал. Не с обеда по домой ставить, а не было у нас проводник как держит флажок? Почему Маша так флажком?